Алан Милн, перевод Бориса Захадера, беспокойная пухова родилка. Уху! Ура! Да здравствует Пух! Пух, а кто это Пух? Ну, наш пир-герой. Кто-кто? Наш герой. Неужто же это наш Винни-Пух? Он сам. Да разве возможны сомнения? Он друга спас от беды. От беды? Ну, проще тебе сказать, от воды. Да здравствует Пух, он остался сух, невзирая на все наводнения. Он плыл в первый раз, но все-таки спас. Кого? Его. Кого его? Его, то есть того, кому надо. За это его. Кого? Его самого Пуха, понятно. Теперь ожидает награда. Да, Пух он медведь с большущим умом. Повтори это вслух. С большущим умом. Умом? Или, может, с животиком? Животиком тоже поесть он любил. Ну что же? Но все же плавать он не умел. Но все же поплыл на таком корабле. Какой, что скрывать, мы не можем назвать. Ни бригом, ни яхтой, ни лодкой, ни плотиком. Да здравствует, здравствует, здравствует Пух, чей бестрепетный дух. Пух! Так крикнем все вместе тройное «Ура!» Давно пора! И дадим ему то, чем его наградим. Может быть, просто ему зададим? Да нет же, вручим, или лучше вручем. Кому? Какой бестолковый. Конечно, ему. Кого мы поздравим, а также прославим. Да здравствует, здравствует, здравствует Пух! Скажите мне только, а он тут при чем? Спасибо за внимание. С праздником всех, дорогие. До свидания.